Привіт усім! ви на Ютуб каналі Астрофеномен. З вами я Мар'яна Черкас. І Ці сьогодні до нас долучається міжнародний астролог Влад Рос. Буде цікаво, не переключайся. Пиши свої коментарі. І звісно, не забувай підписуватись на наш канал, аби бути у курсі всього, що ми виставляємо. Влад, вітаємо вас на каналі Астрофеномен. Раді вас надзвичайно бачити. І от власне всі досить хвилювались за першу половину жовтня, про те, що буде сонячне затемнення, яке прийшло на зміну місячному коридору. затемнення. і якщо ми говоримо вже про другу частину жовтня, то власне чого очікувати, чого боятися ну, зараз тільки буде апогей, після цього затемнення всіх якби планет розворота, в тому же числі Плутона в середині місяця, подлітка комети на самое близько расстояние к землі. Сверх такая большая звезда, невооруженным глазом на небе, можете видеть даже без бинокля, прямо перед рассветом солнца, утром. Ну и она подлетает на самое близкое расстояние к Земле примерно с 10 по 12 число. Ровно в эти дни проходит Рамштайн в Германии. Ну и это самая опасная ситуация для того, чтобы сегодня, наверное, была только репетиция удара кинжалами, три кинжала по Киеву это была репетиция, а вот самое все полетит, наверное, где-то в пределах самого близкого расположения кометы, которая всегда была с хаосом связана, несущая опасные моменты, и все она переворачивала полностью структуры, земные циклы, может даже остановить войну в конечном итоге, но может и принести большое бедствие, да? например, взрыв каких-то химических веществ, или, например, Иран уже начал испытывать ядерную бомбу. Поэтому ждем самых опасных моментов, налет всех этих ракет, Искандеров, Кинжалов, всякого рода калибров, Х-101, Х-59-69, Драндулеты иранские, Герани всякие. Это у нас вот этот период самого близкого приближения кометы. И там еще будет жесткий квадрат масса к Солнцу. Это период где-то примерно с 10 по 14 числа. Пане Володя, если мы говорим про Нашего президента Украины, чьи для него великая не безпека самый бы сориентированный месяц? Нет, самый опасный момент он уже пережил. Это встречи в ООН, там ему могли там подсыпать на вечер что-то там, с кем-то он мог поздороваться, там могли там как навальному где-нибудь на трусы капнуть в общем. Но видите, вот, я честно переживал за Зеленского именно вот его далекой поездки, где он туда. Ви Сейчас час бояться нічого, дорогі друзі навіть на фронті в сумах у булі бізопасен се час ще в нью Давайте також поговоримо про зустріч Шмигаля із власним представником Словаччини. Вони розмовляли сьогодні, зокрема, за газ чи відмовиться все ж таки представники країн ЄС від російського газу в майбутньому і наскільки швидко це може відбутися. Ну, что касается, значит, этой встречи, могу только одно, что все, ну, сказать, что все думают об, об окончании войны. Ну, а если война закончится, все как-то мечтают, чтобы это закончилось, по моему прогнозу так и выходит, к маю месяце, как бы, ну, либо война закончится, дорогие друзья, в мае уже окончательно будет что-то подписано, вот, хотя уже э, охлаждение конфликта может начаться с декабря при ретроградном Марсе. Но и все думают, как, как бы жить в согласии в мире в следующем году. И как бы Словакия не пыталась нам блокировать вступление в НАТО, но все-таки из нее это выбить. а Ну и очень такие жесткие условия. Да. мы вам, да, готовы там, по нефтепроводу дружба вам качать, нефть там, и газ вам заканчивать российский на м, тех условиях, которые у вас сейчас прекрасны абсолютно. Практически по себестоимости фиц в Словакии получает э, газ, да, поэтому... Я знаю, его предвыбор, перед выборами риторика была такая, я понижу цены вам в квартирах на газ и на свет. И он таки это сделал, он понизил всю эту ситуацию. Ну И он понимает, что если цены вдруг взвинтятся, оно долго не продержится. Ну, а все думают о спокойном, то, что война закончится. Ну, и Зеленский требует, чтобы Словакия точно сказала, что мы будем в НАТО. Но пока ФИЦа сопротивляется поскольку его хозяева КГБ ФСБ находятся в Москве. Дякую вам, дуже розлога відповідь. І давайте також поговоримо, чи будуть якісь певні зміни в українській владі до кінця цього року. Что касается, значит, изменений власти, то, конечно, ориентируемся, что точно уйдет у дорогие друзья. Будет у нас новый министр, да, который будет связан значит, с той техникой, которая к нам приходит, военная техника, военный министр, министр обороны, да, он называется, это 100%. Ну, бывает так, знаете, люди не сходятся с характерами, да, и у мира слишком на себя многое взял. Чего не нравится, например, Андрей Либерман. Ну, будут большие перераспределения, я смотрю, что Буданов уже организовывает свою значит, президентскую кампанию, начал в супермаркете в Харькове, это не случайно было, помните, в супермаркете покупала товары и Ангела Меркель в свое время, поэтому, наверное, уже куда <laughs> она начинает думать, как бы ему стать президентом, что может тоже не очень нравится. Значит, на банковое в любом случае он будет отправляться в свое плавание, а тем более он под знаком Козерога в начале января родился, наверное, сразу после нового года он тоже покинет свой пост. Ну, вот какие-то какие-то трансформации могут происходить, но Кардинально уже ничего не поменяется. Денис Шмигель, как бы его кто ни пинал, останется премьер-министром и будет работать сразу на два флага. На Рената Ахметова и на значит, Андрея Ермака. Пармо про Російську Федерацію. Чи буде вона змінювати свою стратегію ведення війни до кінця року? Можливо, вона буде відступати від якихось певних територій. Ви могли би спрогнозувати це, ну саме головне, що українська армія може зробити сюрприз Зеленського. Значить, це неожиданне унічтоження, всю і вся, що знаходиться на Кримському полуострові. Ми це вже почали робити 7 числа унічтоження їх найбільшої більшої ніфті. Бази, причому з дорогі друзі, це не були дрони это вже були. Атаканцы, И мы сейчас будем все Атаканцы, все скальпы, все Storm Shadow бить исключительно по Крыму. Ну, если нам не дают бить по Москве, будем бить, уничтожать все, что там двигается, находится. Будем бить жестко, сильно. Вот как в этом фильме там. Поэтому будем в конечном итоге уничтожать все, что там находится. Ну и апогеем, апофеозом всего может стать, дорогие друзья, Крымский мост. И есть такие прекрасные ракеты, которые называются немецкие такие ракеты. Или они будут украинскими ракетами с немецкими компонентами. Будут называться э, Таурусами, то ли Тарасами, будут вот, э, бульбами. Вот эти бульбы полетят на Крымский мост и его уничтожат. Короче, э, невозможно будет расистам завозить в Крым провизию, разве что самолетами, которые будут сбиваться. Э, кроме как, да, все полностью... Все эти там понтоны, мосты невозможны, будет Чингарский перешейк, уничтожим все эти мосты там. Короче, полная блокада Крыма, высадка наших десантников где-нибудь в Севастополе, взятие крымской высоты, крымских гор, а дальше Сайпетри можно уже полностью абсолютно денацифицировать Крым и избавить то есть, их от русских понаехавших, да и делиметализировать, дорогие друзья. Поэтому план победы у нас такой. После падения Крыма в Москве наконец-таки задумается об окончании войны. Ну а сейчас сейчас будут решаться значит, на Рамштане и наконец-таки уходящая среда, или как это называется, уходящая эпоха Джубайдена, Вот уходящая натура должна дать наконец то добро. Но если не даст добро, мы уже спрашивать не будем. Мы будем сами захватывать Крым. Стратегия победы Зеленского – это победа и взятие Крыма. Влада, еще буквально несколько вопросов. Зокрема, давайте все-таки разберем дату возможных перемоган Украины с Россией, или будут ли они в этом году? А, ну, самое главное, что Москва ни в коем случае не хочет не иметь никаких переговоров значит, с украинцами, пока она продвигается и пока она мечтает э, проломить фронт, э, просто сделать там, чтобы взять Покровск, потом дойти до Днепра. У них они вообще думают уже и о Запорожье, чтобы взять. Это главное стратегическое направление взять Запорожье. Там у нас и Павлоград, там у нас все, что там находится. Поэтому пока наши союзники не дадут нам ровно столько оружия, сколько они нам не додали за последние полгода, на даже больше, там, 9 месяцев уже, чтобы мы наконец-то отбились, расисты не остановятся. Они уверены, что они додавят Украину, поэтому готовят мобилизацию на следующие три года, до 2027 года, наемников, уже платят по 3 миллиона рублей. Сегодня вот в Белгородской области вот такие уже тарифы. 3 миллиона рублей, это 30 тысяч долларов одноразово. Просто платят, чтобы расисты шли и убивали сами, убивали наших прекрасных украинских защитников. Вот. Поэтому стратегия до 2027 года никак не меняется. Главное стереть из лица земли в Украину, уничтожить ее. И чтобы не было ни в коем случае, я даже не скрываю об этом, ни Киева, ни Одессы в том виде, в котором они есть. Давайте также поговорим о что какие ключевые виброди у США будут до выборов везпресреднего в Америке. Ну, сейчас вообще будет очень интересная ситуация в Соединенных Штатах Америки. Начнется самое интересное. Вдруг все скелеты из шкафов повысовываются. найдут компромат против Камы Лихарис. А каким образом с кем она переспала? Каким образом она дошла до своего поста прокурора? Как она там? где чего она грешила. В общем, мы сейчас увидим всю эту катавасию, вплоть до того, что значит, ну, скажут, что она вообще недостойна быть президентом. Ну и самое главное, что в гонку входит настоящий избранник демократической партии Барак Обама, полностью на всех, значит, абсолютно, я бы так сказал, демонстрация, где он будет выступать в поддержку Камалы Харрис, во всем этом турне, где он сейчас с ней поедет. Он везде будет участвовать, поэтому фактически будет, значит, борьба между Дональдом и Трампом и Бараком Обамой. Ну, а мы же понимаем, кто такой Барак Обама. Барак Обама при нем, мы извиняюсь за мой такой французский язык, мы просрали Крым. Вот. Ну, понятно, что Барак Обама это еще хуже, чем Джо Байден. Ну и стратегия меняется. Владимир Зеленский начал подумывать о том, что Дональд Трамп гораздо значит, приятная фигура для него, особенно после его часового переговора значит, в Трамп Тауре, на башне. Вот, и получается так, что ставки теперь украинцев больше именно тех людей, которые сейчас управляют нашей страной. Мы все думаем о том, чтобы Трамп стал президентом. Дякую вам. И сейчас рухаемся задали по вопросам. Если можете выборы в США пройти в один этап, и сразу уже будет известный победитель. Ну, абсолютно точно это невозможно. Выборы будут очень долго считать, будут прямо считать, пересчитывать, будут судебные разбирательства. Ну а самое главное, если вдруг Трампа не признают президентом, то мы уже услышали от Илона Маска, это будут последние выборы в Соединенных Штатах Америки. Просто республиканцы возьмут ружье и устроят, скорее всего, гражданское неповиновение, что может перерасти в гражданскую войну поэтому мы сейчас находимся в очень там, в плохом состоянии, да. и может разрушиться даже после этого, могут перестать существовать Соединенные Штаты Америки. Поэтому, с одной стороны, хотелось бы, чтобы все-таки кто-то из кандидатов с большим отрывом выиграл выборы, но это невозможно, поэтому будет судебное разбирательство. В месяц, мне кажется, что мы узнаем имя президента, наверное, І раніше, ніж в середині кінця ноября, а може бути і в самому декабрі. Будемо слідкувати за цими подіями, але поки що дуже хочеться і дізнатися, чи буде Російська Федерація вмішуватися вибори в Америці і проводити якісь певні провокації. Ну, вони вже починають це робити. во Первых устройні покушення на Трампа, особливо По-друге, це точно була КГБ спецоперація ФСБ. Они хотели уничтожить Дональда Трампа, чтобы президентом стал Джей Ди Венс, абсолютно куприной Москве, абсолютно полностью на стороне Москвы. Все, что он говорит, это риторика исключительно Москвы. И если Трамп еще как-то сомневается, над нищей, на чьей стороне он будет, на стороне Украины или Российской Федерации, то Джей Ди Венс полностью бы лег под Москву. Поэтому они хотели устранить... Дональда Трампа, тем самым фактически участвуя в этих выборах. Ну и, конечно же, все бы республиканцы и вообще весь народ бы проголосовал за Джей Ди а тем более он совершенно недавно выиграл значит, свои дебаты, положил на лопатки своего оппонента из демократической партии да, Тима Уолса. Поэтому я думаю, что Москва вмешивалась, вмешивается и будет вмешиваться в эти выборы. И самое главное, сейчас после встречи Зеленского с Дональдом Трампа их ставка резко перешла в другую сторону. Москва, и об этом Песков сегодня заявил, она не заинтересована теперь ни в одном из кандидатов на пост президента в Америке и не будет, и будет к этому относиться философски, значит, как бы так, ну, кто победит, тот и победит. В общем, так об этом сегодня заявил Песков. Из чего становится ясным, что Трамп перестает быть кандидатом Российской Федерации, и они теперь больше переориентируются на Камалу Харрис. Влад, и буквально еще два запитания. Зокрема, чи завершит свои существования Крымский мист цього річ? Ну, абсолютно точно, дорогие друзья, для этого будут применены наши суперсовременные новые ракеты под названием Тарасы. Понимаете? То есть на немецкий лад это Таурусы, но вообще это будут Тарасы, которые будут уничтожать наши ракеты, созданы из немецких компонентов, которые будут уничтожать крымский мост. Крымскому мосту осталось жить недолго. И вообще всякое может случиться сразу после 5 ноября, после выборов в Соединенных Штатах Америки. А может случиться и практически чуть ли не на этой неделе, во вторую, как бы я бы так сказал, второй год, так 8 октября 2022 года, вот ровно два года исполняется, когда мы первый раз повредили крымский мост и по некоторым данным тогда тоже летели не только как бы взорвался мост э, из-за того что там грузовик ехал с начин с начинкой как бы всего а что еще и были некоторые удары какими-то не, не обнаруженными ракетами по этому мосту да, типа например атакамсом знаете дорогие друзья вот поэтому все это повторится и я уверен что крымского моста не будет потому что он входит именно в операцию по освобождению Крыма и эта операция называется судьбоносная от Зеленского. А она называется план победы. План победы Украины это полностью взять Крым, по крайней мере его точно демилитаризировать. Ну, это действительно очень хороший у нас вариант. И на завершение, чи есть шанс у нас идти в контрнаступ этого года? Ну и самое главное, контрнаступление может быть у нас значит, в направлении значит, Крыма. Наши десантники, да, наши морские пехотинцы могут высадиться в совершенно неожиданном месте. Где-нибудь, например, в Севастополе. Там. Или, я не знаю, там, занять какую-то высокую точку на горе Айпетри. Но всякое может быть, понимаете, дорогие друзья. Поэтому, я думаю, контрнаступление может быть в направлении Крыма. это может быть Мелитополь, дорогие друзья, совершенно неожиданным образом. А дальше Чингарский перешеек, Чингарский мост, вот, который Почему-то в начале войны не был заминирован, Поэтому наша самая главная задача – пойти в контрнаступление на юге значит, нашей страны. И я абсолютно уверен, что если нам дадут добро сейчас да, на Рамштане, дадут необходимое вооружение, то если это не случится в октябре месяце, то в ноябре точно Крым будет наш, наш украинский, уже в